покажи. 63. 72. 73. Сколько? 76. Сколько метров? Сейчас заново разгоняй. 77. 76. 77. Дай 78. 75. Это максимальная? Да, скорость. Это сейчас мы едем? Да. 78. Сейчас едем. Да. А че он прыгать перестал? Подошв пустили. Где поворот? Вот катер, загрузка. Раз, два, три взрослых, 5 взрослых и 1 Толяныч. Вот так вот. Скорость 80 километров в час. Это вам не у Пронькиных пузырьки пердеть. Ёбаный в рот, 80 нахуй.